Мама прислала мне старое видео на день рождения. Боюсь, никогда мне не вернуться к прежней жизни. Часть 2. Я больше никому не могу доверять. Если то, что попало на видео, было правдой, больше у меня нет ни семьи, ни дома, ничего. Кроме необходимости бежать без оглядки. Простите, что так долго не появлялся, дни выдались сумасшедшие. И, честно говоря, было не до постов. Но учитывая все происходящее, неудивительно. Я очень постараюсь поточнее описать события, последовавшие за столь стремительным развалом моего мира. Но время слегка очень сильно играет против меня, поэтому придется быть кратким. После сообщения от мамы времени на раздумья не оставалось. Я не знал, что и думать, просто решил, что должен выбраться из дома до того, как заявится папа. Поэтому в тумане паники и отчаянно быстро сгреб ноутбук, кота Дэйва, который бродил по двору, старательно делая вид, что не видит меня, и побежал по пустынной улице, захлебываясь в истерических рыданиях. Я понятия не имел, куда иду и что делаю. Наверное, просто решил, что бежать, куда глаза глядят – лучший план в сложившихся обстоятельствах. Я преодолел уже половину квартала, когда вмешалась рациональная часть мозга. Почему я бегу? Разве я не должен был показать это видео кому-нибудь? Полиции, например, или моему брату? Мало-помалу я остановился, обдумывая варианты. Насколько я мог быть уверен, что это на самом деле не розыгрыш? Но как это может быть розыгрышем? Разве кто-то в здравом уме мог посчитать такое смешным? Нет. Это все случилось на самом деле, невозможно это отрицать. Я осторожно поставил Дэйва на землю, выудил телефон из кармана и дрожащими пальцами набрал 911. 911, что случилось? Ответила диспетчер. Мне нужна помощь, безвязно забормотал я. Моя мама, то есть, она мне никакая не мама, она убила моих настоящих родителей, когда я был еще ребенком. А теперь она послала моего отца, который мне не отец, за мной, и я не знаю, что теперь делать. Сэр, я не понимаю, что вы говорите. Я тут, я получил DVD, продолжая бормотать я, размахивая ноутом, будто она каким-то образом могла видеть его. Там все на нем, да, на нем. Там убийство, например, моя мама и все вообще. Повисла долгая пауза, будто диспетчер раздумывала просто повесить трубку или попытаться выяснить еще что-нибудь. Оглядываясь назад, было весьма логично, потому что звучал я как городской сумасшедший. Я наворачивал круги на одном месте, болтая головой из стороны в сторону и размазывая слезы по лицу. Остановился и уставился на одно из этих странных украшений для газона, похожий на раздувшуюся крысу. И вдруг боковым зрением уловил движение. Через мгновение я уже бежал с ноутбуком в одной руке, Дэйвом в другой и с телефоном, кое-как зажатый между головой и плечом. Машина моего отца. «Поторопитесь!» – крикнул я диспетчеру. «Он уже здесь!» Каким-то неведомым образом мне удалось опустить телефон в карман, бестолково жонглируя компьютером и Дэйвом, и спотыкаясь на каждом шагу. Позади меня по асфальту шуршали шины. Должно быть, папа догонял меня, и в момент неумолимой паники я решил бежать к случайному дому. Я суетливо постучал локтем в парадную дверь. Движение за закрытыми шторами. Пара любопытных глаз, мельком взглянувших на меня через щелочку и так же быстро исчезнувших. Конечно, меня даже не думали впускать. А кто бы стал? На их пороге стоял взрослый мужик в пижаме с ноутбуком и котом под мышкой. Но я надеялся, что они хотя бы вызовут полицию, чтобы меня прогнать. «Джеффи!» – раздался голос папы. «Джеффи! Сынок, пожалуйста, садись в машину!» Он припарковался у обочины, высунувшись из открытой двери, будто мы вели непринужденный разговор о котировках на фондовом рынке или о чем-то подобном. Неловкая улыбка на лице, искреннее беспокойство в глазах. Ни за что», — выдал я, лихорадочно пытаясь найти способ бежать, не используя руки. «Я видел видео, ребенка, маму и все остальное». Он от души рассмеялся, театрально хлопнув по крыше машины. «Что? Ах это! Джеффи! Это же просто шутка, ты же понимаешь, так? Еще одна глупая выходка твоей мамы. Но похоже, что на этот раз она зашла слишком далеко, соглашусь с тобой. Вот странно, да я вроде как поверил ему». Конечно, сейчас-то я понимаю, что это было глупо. Но слушайте, вас там не было, ясно? Вы не живете у меня в голове, не знаете так, как я. Они были такими ужасающе скучными, понимаете? Просто еще одна старая скучная пара, никогда ничем не выделялась. Они были нормальными, абсолютно совершенно нормальными. И 5-минутное видео не смогло обнулить десятилетия тщательной спланированной идеологической обработки. Да, хорошо, я имею в виду, пробормотал я, опустив голову от стыда. И мне реально было стыдно в этот момент. Стыдно, что выставил себя идиотом. Стыдно, что обвинил родителей в чем-то настолько мерзком. Вот как далеко все зашло. Вот как легко им было мной манипулировать. Какой хороший мальчик. Папа похлопал меня по спине, когда я залез на заднее сиденье.
Дэйв был сыт по горло этой беготней и довольно сильно поцарапал меня, пока я там в панике пытался его унести от опасности. Поэтому я сосредоточился на том, чтобы успокоить его. «Куда мы едем?» – спросил я, праздно смотря в окно. Мы выезжали из города, и я хоть убейте не мог понять почему. Тихий смешок. Вообще-то достаточно невинный, но как же мне не понравился этот звук. Я подумал, что пара дней на свежем воздухе в старой хижине сотворят с тобой чудеса, вернут в нужное русло. Ты же знаешь, нельзя идти вперед, не оставив демона в урагане. Какая странная фраза. Оставив демона в урагане. Я не мог избавиться от ощущения, что уже слышал ее раньше. Знакомый комфорт бетонного пейзажа сменили зловещие глубины темного леса. И я судорожно сглотнул. «Как мама сделала такое видео?» – спросил я. «Как она записала видео?» Задавая вопрос, я внимательно смотрел в затылок папе и заметил, как его передернуло. «О, знаешь», – пожал он плечами, – «компьютерные программы и тому подобное». «Да? А какая именно программа? Это ж сложно». «Ну, я имел в виду, ей помог твой брат», – заюлил он. «Джастин был у вас в прошлые выходные, во время локдауна?» – спросил я, осторожно опуская Дэйва на пол у своих ног. «И он 2 часа к вам ехал из-за этого?» Он ответил не сразу, мельком взглянул на меня в зеркало заднего вида. Что ж, ему было нелегко следовать своей же собственной лжи. «Да, мы планировали это несколько месяцев, я имею в виду. Поэтому не стали отменять все из-за такой мелочи». «А, это имеет смысл. Да», – солгал я. Он облегченно вздохнул и снова начал улыбаться. А вот я как-то совсем не продумал то, что будет. Можно сказать, что это было импульсивное решение. Акт ложного самосохранения, смешанный с яростью и страхом в рандомных пропорциях. Но вот что я вам скажу. Этого он точно не ожидал. Я обнял его за шею и жал так сильно, как только мог. А насчет того, что же я не продумал? Ну тут мелочь, он просто в этот момент управлял движущимся автомобилем на приличной скорости. Если вы когда-нибудь попадали в автомобильную аварию, причем такого рода, где машина как бы взлетает в воздух и крутится, вы, возможно, испытывали это чувство спокойствия от осознавания неизбежности собственной смерти. Вы знаете, что ничего тут не сделать. Вы в курсе, что вот-вот испытаете смертельные последствия сильнейшего столкновения с землей. Поэтому как бы просто сидите сложа руки. Образно говоря, готовясь к неминуемому финалу. Но иногда выходит не так. Иногда вы выползаете из пылающих обломков машины с ноутбуком в одной руке и Дэйвом в другой, оставляя бессознательно тело своего убийственно-фальшивого отца умирать самым ужасным способом, который только можно себе представить. Медленно и мучительно сгорая заживо. И все путем. Это даже здорово, просто иди дальше, говорите вы себе. На многие мили вокруг не было ни жилья, ни укрытия, а я был довольно в плачевном состоянии. Я рассеянно побрел в темноту леса, не совсем понимая, что делать и куда податься. Просто зная, что должен отойти подальше от машины, подальше от огня, подальше от всего. Не могу сказать, как долго бродил в оцепенении, но когда я вдруг набрел на старую хижину, уже темнело. Она была совсем крошечной, почти сарай. Если честно, но мне хватило. Кое-как я приоткрыл окно, забрался внутрь и, наконец, спустил старого толстяка Дэйва с рук, предоставив ему возможность побродить самому по себе. А я нашел старую потрепанную кушетку и упал на нее лицом вниз. Через несколько минут телефон в моем кармане завибрировал. Звонила мама. У меня чуть сердце из груди не выпрыгнуло, пока я смотрел на зловещий пульсирующий зеленый свет, льющийся с экрана телефона. Больше всего на свете мне хотелось проигнорировать ее, не обращать внимания. Но я знал, что не могу. Знал, что должен был встретиться с ней лицом к лицу. «Привет», — сказал я. «Чего ты хочешь?» Джеффи! Весело пропела мама. Как я рада, что ты ответил. Я уже несколько часов пытаюсь дозвониться до твоего отца, но он не берет трубку. Я полагаю, ты не в курсе, что он затеял. Он мертв. Ну, я надеюсь. Несчастный случай. Авария. Повисла пауза. Я слышал ее только тяжелое частое дыхание. Как похоже на него, не так ли? Холодно спросила она. Он, несомненно, заснул за рулем, чертов старый дурак, да? Ее голос звучал так бесстрастно, будто она болтала о погоде с соседкой или типа того. Ни чувств, ни эмоций. Только ровный, нечеловеческий, безжизненный тон. Только сейчас я начал понимать, насколько опасной может быть эта женщина на самом деле. «Черт тебя дери!» – вдруг взорвался я. Это, знаете ли, вовсе не в моем характере грязно ругаться. Я к такому обычно не прибегаю. «У меня есть доказательства, мама!» – прорычал я. «Тебе это с рук не сойдет!» Это мы еще посмотрим, Джеффи. Спокойно ответила она. Ты же знаешь, я всегда найду тебя. Где бы ты ни был, что бы ты ни делал, мама придет за тобой. И на этой ноте она повесила трубку, прекрасно зная, в каком состоянии оставляет меня. Если раньше я еще не был параноиком, то сейчас, черт, сейчас точно им стал. Сможет ли она отыскать меня? Определенно. Я ведь отошел всего на несколько километров от места аварии и притаился, вероятно, в единственном человеческом жилье в пешей доступности. А она не была дурой. Она была кем угодно, только не дурой. Телефон снова завибрировал, СМС от мамы. Дрожащими пальцами я открыл его и тут же выронил телефон, как только понял, на что смотрю.
Фотография. Молодая женщина с ребенком сидят на диване в доме моей мамы. Я сразу узнал ее. Это их соседка, Джена. Мать-одиночка довольно симпатична. Я уже целую вечность был влюблен в нее, но никогда не решался подкатить. Но я просто не знаю как, понимаете? Под фотографией всего была одна фраза. «Если бросишь меня, Джеффи, придется заменить тебя кем-то другим. С любовью, мама».